Всем привет! Продается крутая однокомнатная квартира площадью 35 квадратных метров в хорошем комплексе города Краснодара за 5 миллионов 350 тысяч рублей. Сейчас мы находимся с вами в кухне-гостиной. Квартира выполнена в крутом качественном дизайнерском ремонте с очень шикарными видовыми характеристиками. Вы только посмотрите на этот вид. Квартира расположена на 12 этаже. Если вас интересовала эта квартира или вы просто что-то подбираете для себя, пишите по контактам внизу или сразу звоните. А это у нас замечательная ванна. Всем хорошего дня!